Распаковочка с Гербец. Распакуем, знаем, что посылочка в этот раз. Так. Коробочка. Угу. А в ней вот такие вот штучки. Вставляются, наверное, в нос. И типа будет легче дышать. Интересное, конечно, решение все время у китайцев все сюда запихивать. Вот в такой вот в коробочке идет. Как и было-то, не знаю уже снова. Как-то вот так вот, да. Вот такой в коробочке. Чтобы нос лучше дышал. Вот такая вот штучка. Угу. Ну, в отзывах напишу, посмотрю как и что.